Готова для жизни и ждет тебя. Квартира, где утро начинается с солнца и вида на заповедник. Кухня-гостиная с мебелью и техникой. Готова к завтракам, ужинам и долгим разговорам. Окно в рабочей зоне, чтобы готовить с удовольствием и вдохновением. Спальня с 2 окнами. Здесь много света днем, тишина и звезды ночью. Большая гардеробная. Все на своих местах, без лишнего в комнатах. Простор, свет и уют. Идеальное пространство для 2 или 1, кто ценит каждый момент дома. Ограниченный лот, квартира с ремонтом и мебелью. Пиши, покажу пока свободно.